Вас приветствует сеть печных магазинов «Прокамины». Сегодня мы находимся в одном из наших розничных магазинов по улице Домостроительная, 1, чтобы вас познакомить с печью Alma от производителя Fireway. Печка нас встречает большой дверцей с огромным стеклом и регулировка подачи воздуха. Топка у нас большого объема с системой подачи воздуха на вторичный дождик. Печь поставляется в сетке в двух вариациях. Первая это под соты, вторая а-ля сетка рабица. Вмещает она в себя до 120 кг камня. Также присутствует необычное решение ниша для камня, в которой камни подогреваются до температуры более 300 градусов и позволяют достичь мелкодисперсного пара. Диаметр патрубка по наружной части 140 мм, по внутренней 115 мм. Эти и другие банные печи вы можете приобрести в сети розничных магазинов «Прокамины». Ждем вас!